Тут жил король Равана. Про него сейчас весь мир ищет, потому что у него не только Шри-Ланка он руководил. Видимо, он почти в Азии давно, 5000 лет назад, в Азии, как одной страной он как руководил. Потому что в Египте про него есть в пирамидах. В пирамидах нашли надписи про него. Равана, если вы будете читать, Равана, про Равана много информации. Сейчас НАСА слишком серьезно занимается этим. Да. Так же, как они нашли в нашей стране вот этот 8-е чудо света называют скала Лев. Да? И они реставрируют это 8-е чудо света скала Лев, который 5 век строил. И защищают, реставрируют, рекламируют. И нас попросили все мирное наследие оставлять. А мы согласились, потому что они все реставрируют, защищают, рекламируют. А мы от этого зарабатываем из каждого человека по 30 долларов. Нормально, да? Они бесплатно все защищают. А так фрески им интересны, фрески 5 века. Эта страна есть, которая с доказанием большой истории. Например, в этом острове жили динозавры. Кости полно нашли. Видать, в других странах, типа в Англии и в Бельгии, там в музеях. А где любят динозавры? Вот маленькими буквами написано из Шри-Ланки. Как муравей размер. А большие буквы написано, какой динозавр и какой век. И тут вулкана полно было. Вулкана. У нас много горы. Лава только один раз пропустил. Это именно есть вот эта скала Лев, Сигири, 8-е чудо света называют. 1900 ступеней. Вам в следующий раз приехать можно. Понимаете? Если успеете, обязательно не пропустите эту экскурсию. Вам лучше была одна ночевка и вот так поехать. Ну, так, ладно. Сегодня мы увидим много чего, потому что у нас в середине острова находится последняя королевская столица Канди, город Канди. 300-400 и вверху метров над уровнем моря, где чай лучше растет. Чай лучше растет 300 и вверху над уровнем. Мы самым лучшим чай производим в мире теперь. Об этом конкуренции нет теперь. Да? Мы качественный чай пропустим только за границей, поэтому наш чай первое место есть. Самый лучший чай считается шри-ланкийский. Да? Самое много количества может и Индия и так далее. Но мы качественный чай. Потому что у нас есть такие секреты. Раз в неделю только чай собираем. И первые 3-4 листы только чай собираем. И еще мы только еще ручной чай собираем. Даже термообработка мы сделаем не с электрикой или газом. Это дешевле получается. Электрика или газ используем. Но мы дрова зажигаем и 120 градусов получаем термообработка. Аромат чая. Тогда только профессионал проверит и рекомендует за границей мощно поставлять. А так нельзя. Можно внутри страны продать. Некачественный. Так говорят, где самый лучший чай растет, и там люди сами хуже чай пьют. Да? Как у нас лавочка, туристы чай купили, говорили, там $13 килограмм, а тут $5 килограмм. А потом в Украине напишут, ой, чефир купили. Чефир заварили. Ну так тоже есть, да? Тут люди больше 50% средним живут. Но домик есть, и все растет, поэтому здесь от голода никто еще не умирает. Даже самый большой лентяй, который не купается, не душой, зубы не чистит, его кто-то покормит. Вот наша традиция. А? И природа. Природа – наше богатство. И это, конечно, была очень богатая страна, когда королевское время.
нам вот так, как в буддизме говорит, каждое действие есть противодействие. А наши короли, когда такие богатые страной и лучшие, и били такой власть была в Шри-Ланке, и они схватили южный часть Индию. Вот это не надо было делать. А это потом противодействие. Отсюда англичане привезли в чайные плантации, в фабриках работать опытные, профессиональные рабочих. А этих потом, когда мы им разрешили даже жить у нас бесплатно, когда мы получили свободу от колонизаторов, они должны были, мы могли бы их отправлять в свою родину, уезжайте к себе, живите там. Они когда плакали, наши дети тут привыкли. А наши такие добренькие, 50%, я лично носил, 50% добренькие, 50% безумные. Никакой договор не написали. Когда ваше поведение плохое, Индия согласились, чтобы принимать. Да? Мы на корабле их провожали. Да? А так не получилось. Потом они начинали скандал, вооруженные стали. Такой маленький остров. Зачем нужно тогда купить? Из России мы купили БТР, БМП-2, БМП-3 танки такие. Из Украины мы купили МИГи, которые вы достаточно использовали. И потом хорошо покрасили, нам продали. И нам это достаточно было. Потому что наши МИГи понимаются, смотрит вниз, это уже Индия, только не стреляй. Но лодчики мы привезли, я тоже работал. Юристом я закончил по Мумбе. И мне делать ничего было здесь, работа нет. Криминологисту. Я зря криминологистом закончил, потому что я думал, мусульмане отдельно будет, тамили отдельно, Шри-Ланка отдельно. Когда было в 92 году, 18 лет, такое мнение было, вот, я буду главным юристом. Да, но криминологистом закончил, и здесь нет работы. Уехать в Англию не хотел. А потом что делать? В армию соединялся. Вот да. Нашел агент Рособоронэкспорта, раньше вооружение было. Он предлагает такой большой зарплаты, но надо было на танке поехать на вперед, фронт. А там стреляют, тут бомбируют, там пожар. Ну, нам дали БТР, специально такой. Арзамасским заводом инженерами мы работали. Но этот риск взял, потому что братья и сестры тоже отправляют в Россию, тоже закончили. Теперь идем, работаю, это хорошо. Но я, почему вам сказал, да? Хотел я в Москве остаться, но не получилось. Наша традиция из детства, наши маски чище. Мы должны, кроме 5 дней школу, воскресенье, первое полудня, ходить в буддийский храм, да? Я сейчас называю это не религиозная школа, это школа маски чистить. Монахи достаточно наши маски чистили. Если ты вырастил, мама, папа, братья, сестры, да, в этом острове старшим братом Раштат, ну, у меня такой, 2 братья, 2 сестры. Итак, одна беда. Да? У вас самим все делают, да? А у нас менталитет такой, старший брат есть. Папа, мама и старший брат, он должен все делать. Вот, и успел я, довольно. Поэтому жизнь, как Будда говорил, ничем не переживать. Мы не переживаем за что. Когда ситуация была, большой зарплатой, и все тратится, братья и сестры, они сейчас 2 врача, и 1 юрист, и 1 еще в Санкт-Петербурге. Мы 4 учились в России. Ну, у нас друзья полно из Украины учились. У нас отношения между вами давным-давно. Мы история нашли в 1449 году. Был морской офицер, его называли. Он был в Шри-Ланке. Весь мир, важные люди были в этом маленьком острове. Смотрите, Толоми рисовал нормальную карту. Да? Самую лучшую карту, кто там рисовал ерунда, и Толоми карта мира берет первый раз. Мир нормальный. И он нас тоже не пропустил. Такая маленькая страна, как карандашем точка. Мирной карты. Но он нас рисовал, как типа квадратненький. Мы овальные. Вот прямо на ваша левая рука есть наша карта Сема. Шри-Ланка чуть-чуть поворачивает налево, и тогда совсем правильно. Индия вверху. Мы как кулончик повесим, Индия цепочка. Да?
И нас называли по-разному, давным-давно, где больше 5000 лет назад наша страна называли мирные истории Воджадипа, Ваджадипа, Мандадипа. Воджадипа, Ваджадипа, Мандадипа, санскрит язык. Санскрит и пали двух умирающих языки создал наш родной язык сингарский. Но мы такие справедливые, тамили у нас живут 18%, мы 74%, еще мусульмане 7% живут, и бюргеры живут 5%. No, sorry, 0,5%. 0,5%. Бургеры это откуда? Хальный сатер. Нас так любили, 3 раза подряд мы колонии были. Вот я хотел сказать, карма это наше, мы то, что верим. Карма значит, каждое действие есть противодействие. Мы одинаково не рождаем, потому что из нашей прошлой жизни, то, что мы привезли, в этой жизни за это все мы достаточно должны отвечать. Хотим или не хотим, все равно. Сегодня, может, мы богаты, завтра, послезавтра, да? Через 3 дня. Если у вас есть $1 миллион, да? Если у жены один голове боль, хватит $1 миллион тратить. Правильно? А послезавтра вы все деньги тратили. Поэтому, хоть так получается. Если мы довольны, так должно быть. Хорошо, что это. Хотя сейчас и по такой ситуации мы заплатили. Но это карма. Мы закончили. Поняли, да? Поняли? Буддизм это настоящая философия. Вот такая. Которая в нашей стране пока осталась, я не говорю у всех, но вот эта религиозная школа буддизма нам действие дает такой вещи голову, что мы всей жизни этого не можем совсем бросить. И это тоже мешает страну развиваться. Люди никуда не спешат. Вам чай вы заказывали чай, через 20 минут принесут. А мы-то всегда ругаем это, что-то буддизм оставляет, туризм. Им наши буддизма не спешат никуда, ты как будто чай собирал уже 3-4 листы, термообработка кружит. И все сделали, заварили, привез, да? Нет, в течение 5 минут ты должен принести чай, мы так вот исправим это. Да. Ну вот так и тут, да, дождь, да, хорошо дождь будет. Да? Вот. Работа нет, нормально, папайя, мангустина, ананас, что-нибудь растет, это ем. Хотя кокос растет, только голову защищать надо, потому что вдруг голову пойдет. А тогда совсем голодный не будет никогда. А так и поэтому голову защищать, а кокос, хотя не полазит, они упадут тоже. Взял кокос, попить там сок достаточно. Полезный. Да? Еще хуже. Баунти не нужно покупать. Подумай, что тут шоколадки есть и есть белый орех. А это полно достаточно, правильно? Вот кроме березы остальные почти все растет в мире. В Астане. Береза еще не посадили никто. Мы такая богатская природа, да, и получили это от земли. Земля наша счастливая. Шри-Ланка, буква Шри на счастье, удача. Ланка это, можно сказать, прекрасная земля. Счастливая, прекрасная земля. Вот наше единственное богатство, потому что тут чай, каучук и фрукты, овощи, все растет. Да? 3368 разных видов растет здесь. 3368 разных видов растет. И наши свои оригинальные от них 25%. Вот эта информация вам интересна. 25% наши свои оригинальные, мы называем по-русски эндемические. Эндемик на английском и по-русски новое слово появилось. Эндемические растения. 835 видов наши свои. От этих 3368 видов. 25. Но сравнивать Англию, у них 4%. 25% это большое счастье. Потому что ананас растет. Да? Теперь надо... Какие деревья ананас растет, видели? А?
не такой высокий, как пальма кокосовая. Ананас как растет, видели когда-то? А? Вкус, да? Значит, вы знаете. Хорошо. В других странах видели как? Мы здесь сегодня. Мы увидим. И вот ананас, цветочка, верхняя, да? Взять, поломать и бросить его просто на полу. Ночью дождь будет, завтра она уже начинала вырасти. Понимаете? Вот такая земля нашей страны, вот это богатство. Земля богатая, и там камни найдет. Да? Там все растет. Чай, овощи, фрукты, каучук. Но чай и нам привезли англичане. Мы сами лучшим чай производим, вы наши самые лучшие покупатели. 40% наших производства чая мы продаем русскоговорящими странам. Мы выращиваем мир, мы только один раз, максимально 2 раза, а вы 10 раз с утра до вечера чай пьете. Когда зима и лето, да? Поэтому мы для вас чай заработали, и вы для нас оружие производили. Мы тоже от вас, да, такая маленькая страна, остров. Терроризма наши была самые страшные террористы в мире до сих пор. Читайте потом Тамил Илам освобождение. Тамил Илам. Тигр, Тамил Илам. Тогда вам все понятно будет. 13-12-летние детей, они весь школа украдут и в джунгли тренируют 5 лет. 5 лет. Тогда этот человек вырастет 18 лет и как животное прямо воевать только. Только воевать. Хоть там как их тренировали, как подготовили этого человека. И из 12-13 лет, 5 лет, прямо джунгли тренируют. И потом своя мама покажет, она помнит, что это своя мама. И говорит, что она против ассоциации, она быстро стреляет. Дочка. Вот так проверка страшная, последняя. Потом ее использовать самоубийством. Мозги честно, мы на нашу ассоциацию. Эта страна наша. Да? Ну, они не помнят, что они приехали из Индии и работают тут, и мы им разрешили. Потом делать ничего было, 30 лет мы страдали с этой сумасшедшей войной. А так покупали много оружия, сейчас этих лещат. Миги ваши. БТР, БМП-2, БМП-3. Танки. Ну, прекрасные танки, а куда там сейчас еще? Нам дороги, транспортом можно использовать. Колесо дороги. А так и миги можно для туристов. И теперь вы поняли, что у нас наемная, контрактная армия, профессиональная. Им надо было много денег заплатить, чтобы воевать. Не было, когда есть демократическая страна, демократическая социалистическая республика. Да? Пенсию платили, дети бесплатно учатся. Единственная страна в мире, которая каждый ребенок, каждый студенту дает 2 комплекта одежды, форма школьная. Потому что они должны одевать одна форма, одинаковая, выглядит в школе. Богатая, бедная, семья и какие, да? Папа какой, мама какая, это нет проблемы в школе. В школе они одинаковые учатся. Поняли? Но когда в 10 классе, 11, когда 16-17 лет, они это понимают, да, что вот это он одевает линен, а я поп-лин. Все хлоповые дадут. 7 хлоповые одежды дают. И штаны. До 10 класс, я про образование потом отдельно расскажу. Вот хотел закончить про терроризм, наверное, вы думали, ой, они там, как написано про нас, да, убили людей. Мы 30 лет страдали это и только всегда их предлагали миру мир. 18% живут от эти тамили, 6 привезенные из Индии. Вот от них у нас вот такой проблема была 30 лет. Но последние 6 лет после вот этой войны закончили, мы самая быстрая и лучшая развивающая страна в Южной Азии. Видите, 2 автобана мы на последние 6 лет уже строили. И на юге большой порт, большой аэропорт уже закончили.
Мы сейчас нормально развиваемся страна, и Шалимар, Шератон, Шангрила, в Коломбо уже 4 гостиницы, 5-звездные. Рио, сейчас у нас 500 номерами гостиницы строят. Государство предлагает, то готово 500 номеров одной гостиницы. Типа Рио там есть, да? Вот. И у вас Таджиксотика гостиница есть? Таджиксотика это Виванта Байтач. Yeah. Да, это ваше. Это раньше вилла Таджиксотика, наша любимая гостиница. Да, my kind of place ходили, там в подвале есть дискотека. No. Не ходили еще? О, моя любимая. Каждый день? Да, нет, в субботу. В субботу? В субботу, каждую субботу мы там до утра. Вот и Таджиксотика, Тадж Самудра, и Тадж гостиницы, Хилтон гостиницы. Мы туризм тоже развиваем, но потому что туризм развиваться, наши традиции религиозные мы не потеряем. Да? Вот. С Буддой фотографируют. Вот с другой стороны приехал президент, ему даже не разрешаем с Буддой статую вместе фотографировать. А можно отдельно, сколько. Потому что мы с этим учителем нашим не заравниваем никого, правильно? Вот поэтому. А так у нас полнолунный день есть, это религиозный выходный, это религиозный важный день для буддистов. В этот день, хоть 5-звездные гостиницы, не разрешают вино. Вино, пиво хотя да, общественно. Но только себя в номере, мини-бар, нельзя ты пить можешь. А так, приходить в природу или нигде нельзя. Один день у нас без алкоголя. Месяц. Полнолунный день. Будда рождал полнолунный день. Он нирвана сошел, получил расцветил полнолунный день. Он умер полнолунный день. Нам буддизм привезли полнолунный день.